Добрый ранок всем, дорогие. Витаю вас победой Усика. Ну что ж, я спешу на маникюр до нашей Тамарочки, но не снять видео, не похвастаться вам новой косметикой. же понимаете, я не могла. Итак, что я купила? Попрошу Dior. Напоминаю, было значки минус 40. Dior Star Filter. Что делает этот Star Filter? Он... Э Як моя шарлотка Тилбари фильтр. Він підсвічує гарно э, <coughs> шкиру. Да ей тайне. Вот. Ну, він на набагато, чем шарлота. Этот более желтит, этот более беж. Но я вам скажу, все не перламутровые. Посмотрим. <coughs> Дальше. Я позволила себе быть немножко другой. Коротше, я вам скажу, що акція була з 4 числа, здається, грудня. Вже порозбирали все, сталося, на тобі Боже, що мені не гоже. Перед этим я наношу, зволожуючи перед макіяжем, виложуючи крем для Султан Десаба, для того, аби краще накладався тональний крем. Але я хочу спробувати руками розтушовувати тоналку. Посмотрим. Так, девочки, красота неописуемая. До Томочки надо всегда ехать красиво. Я не знаю, правда, на я маникюр буду делать. Вообще. Без понятия. Итак. Дорогие мои. Кремушек. Вот. Несменный. Маковка. Без маковки никуда. Я, конечно, усика бой не дивилась, но легла спать поздно. Пока съела все семечки. Так что еще, девочки, я купила? Давайте же с вами посмотрим. Я купила одну вещичку, про которую я мечтала уже ну, руки пять точно. И всегда желобилась э, себе купить. Ну, подумала, раз я уже известный блогер на ютубе, да, почему бы не купить? Конечно же, кто вгадает, что это? Это метеориты от Герлен. Славно известны. Я не могу вам передать их аромат. Значить, що такое метеорити? Це пудра, румяна, бронзер. Я взяла в бронзер румяна. Потому що пудра в мене є підсвічуюча. Поэтому я взяла э, румяна. Діма, закрий, будь ласка, двері! Діма. Ну це дурдом. С утра не поснімати відео. Вот такие вот красавчики. Тоже скидка минус 40. Так что, девочки, если еще осталось, берите, берите, не пожалейте. И, девочки, я купила, забрала последний, самый ходовой тональный крем. Это Armani. и есть разные, но у меня Luminous Silk. То есть тоже блестящий. Девочки, разбирают, как горячие пирожки. Есть Шанель, есть Диор, есть любое голубое. Все-таки возьму эту штучку. А Армани нету. Вот нету Армани, и все разбирают Армани. И есть, ну, остались там сами тени оттенки и для афроамериканов, знаете. Остался один, и то она нашла его в закромах. В общем, короче, я его забрала, пополам, вырвала, можно так сказать, вырвала с рук, потому что Армани тональный крем, как оказалось, считается одним из самых-самых крутых тональных кремов. Вот так, девочки, такие я совершила вчера покупки новогодние себе под елочку. А сейчас мы с вами переходим к мазанию <связь> базы под макияж. А ну, я боюсь, чтобы она не была чтобы она она такая же жидкая как Шарлотта я не бачу саяния а да тут саяния Диор Диор не зли меня Диор Диор не зли меня не есть девочки есть посмотрите есть есть плюс-минус одинаково Шарлотта но мне еще сказали в Катрис есть хорошая Катрис это но Катрис, девочки, это просторя, по-моему, и в Еве Катрис есть. Там тоже есть какая-то с фильтром база. Не, девочки, он тоже хорошо блестит. Да, ну. А ну. Не, выстой, блосты. Вы вы Все хорошо. Дает отчаяние. Дает да, хорошо. Пахнет приятно, Леорчик. Так Диорчик же. Чего ж ему пахнуть неприятно? На Диорчику. Блестит, девочки? О, хорошо блестит. Не будем, не будем наговаривать на диор. Я только опаздываю просто. Дальше. Но он как бы тоже с элементами и с частичками этого блеску. Ну, давайте попробуем уже до порции Армани. Так все. Там, по-моему, три или четыре вида тональных. Ой, боже, тон вообще. Тон идеально подобрала мне девочка. Это тон пять, девочки. Пятый тон. Я еще переживала, чтоб он не был такой, поняли светлый. Ну, он не светлый, он тон в тон. Тон в тон, девочки, сюда. Так. Вин тоже с блыском, с этим. вообще тоже типа непоганный. И кажется, что вин дуже хорошо держит. По цвету шикарно подошел. На зиму холодную. Шикарно, девочки, подошел. Так, это я брала блестящие все. Ну, вы ж поняли, я ж... Я все люблю, що блистіло. Вовочка, зроби тихіше, будь ласка. зроби тихіше, бо я знімаю відео. Будь ласка, синок, йди до тата. Іди до тата, мій хороший. <скрес> Градік вчора був бил, більярдне. Моя дитина на строків була в чорноді рожденні більярдне. Я надеюсь, все пройшло так, як треба. Девочки, ну блески есть, не, никуда не денешься. Вот такой Армане. Мы подырём даже он держится, они все хорошие, но мы будем смотреть, нас интересует, как держится этот тональный крем. Мне надо, чтобы он долго держался, то, что он блестит, и это все хорошо, конечно. Но нам надо, девочки, цель, чтобы Ну, Стойкость была, за такие деньги хочется стойкости. Извините, стойкость шикарная. У нас же з тех тонал жопа йжу. и жопа. И шоссе, і шоссей у меня з лифтингом. Он такой ну, плотненький. Кстати, там в армані тоже був з лифтингом. лифтингом. Это уже для таких, я думаю, 45. Плюс. У кого морщинки, прям такие глубокие. Ну, у мене тоже есть, но не такі. Ну, то он такой плотний арманий з лифтингом задумайтесь, девочки, кто любить плотне перекриття. Потому что я хотіла, не було просто мого оттенка. Я люблю, щоб вона маскою лежила. Ну, щоб пігментація. Не, блестит хорошо. Вы знаете, диор очень хорошо. Це вони сделали фильтр. Це э, ж уже вони зробили после шарлотки. Как вийшла шарлота, диор тогда уже тоже включился с этим делом. Ну что ж, пришло время, конечно же, моей любви. Я уже Диме говорила, что я уже мечтала про це. И чось ма ножа водовыла всегда. Но, но так как уже скидка, девочки, грех было не взять, значит... Ложатся они неплохо, девочки. Знаешь, что скажут, а что Руби Роуз начинный хуже? Не, они ложатся лучше. Уже, как оно пахнет. Девочки, оно пахнет, как дорогих французских этих. Девочки с блесточками. Тут и, и типа и румяна, и шумяна, и что хочешь есть. Обалденная вещь, обалденная. Посмотрите, как у меня блестит лицо. Обожаю новую косметику. Обожаю новую косметику. Просто обожаю. Так. Как там ассамьортисты делают. Класс. Классная вещь. Девочки, четвертый номер метеоритов. Четвертый. Кто хочет вот тут себе рисовать. Кто любит. Я люблю, потому что у меня лицо круглое. Я люблю дружки создавать. Четвертый. Ланкомчик мой любимый. Я никуда без хайлайтера. Вы знаете, что я королева хайлайтера. Если нет хайлайтера. Кстати, вчера Дима еще хотела ну, розкажу. Купить повторно вот эту штучку. Ну, вот это, что мы тогда с тобой покупали про Карли. Хайлайтер. А его нема. Разобрали. Именно мой оттенок. Хайлайтера. Ха? Да. Ой, а вы говорите. Это ходовой цвет. Я не знаю, что там света. Ну, света просто говорит, что можно найти лучше и подешевле, чем просто ты платишь за люкс, якобы. Ну, ну извините. Якобы, не якобы. Якобы. Мне очень, очень красиво. Еще, девочки, я купила вот такую помаду и Сен-Лоран. Это помада типа блеск Ой, как пахнет. Вот такого цвета. Называется цвет нюд, но он эффект покусанных губ. Но оно ну, действительно очень красиво. С... Ну, зацелованных. А я сказала покусанных? Я сказала покусанных? Да покусанных, зацелованных. Разделяем сейчас. Poco, покусаних, pokusym, покусаних. Не, не думайте. Покусанный губ. Воно действительно, воно таке не маслянисте, але воно так хорошо увлажняє і такий ефект, знаєте? Якщо їла шоколадку, потом дала кусочек своєму чоловіку, поцілувалася і тако. Я так придумала, Это моя інтерпретація моя така. Ви всі дивилися, бо я не, я тільки їла все время. Радик, щось там... Кстати, Гадик что-то там дивился, типа, я не знаю, насколько он дивился, не дивился, но... Не, красиво. Сейчас на красный. Куда же мы метеориты, девочки? Мы уже косметички все забыты. По поводу Эвелайн я советовала, вот. Национальный крем тоже хороший. А еще если на фильтр его, то вообще я думаю, что надо было. И вот это у меня э, подсвечивающая пудра. Сухая Я только что и нанесла. Тоже неплохо. сейчас я, девочки, намалюю себе бровь. Бров, yeah, I don't have brow. Я не знаю, он отрастает или не отрастает туда. Сейчас. Дима скажет, яйца, а я сейчас течу на маникюр. Дим, я думаю, ногти нарастить, что ты скажешь? Линия, ну, тебе нравятся длинные, больше короткие колонны? Ну, не неправда. Я в носе могу колупать. Из сраку Питера. <свят> Дим, ну скажи честно, тебе какие больше всего нравятся? Мои, я ж не говорю, какие тебе у женщин нравятся. що? я ж не питай, які тобі нравилися в жінок, а в своєї жіни які. Френч, це я знаю. Да, Ді? Короткий чи длиний? Ти не любиш такий, не бреши. Ти любиш, коли в мене френч, я знаю. Ну, а короткий чи такі? French. Мій чоловік любить френч. І ще колись, коли ми з ним познайомились, у мене був нют, по-моєму. Кстати, у мене був нюд длинний. Длинний, да, ну ти більший такі. Тобі? А зараз короткий. Ну, у мене зимой, от як ми тут були, у мене були длинні ногти. френч. такі був длинний квадрат. Короче, девочки, моему человеку все, все равно. <laughs> Я с таким монахтям, ему все равно. <coughs> Главное, скорее, чтобы с ухоженными, да? Че не? Главное, чтобы можно было бы сало. Нет, сала ты больше топить не будешь. И, кстати, я хочу вам показать сегодня с утра. Показывай. Уже не буду показывать. Хочу показать. Який він молодец с тем салом. Натопив сало. У девочки, не кричи, не кричи. Конечно, не кричи. Во-первых, но я ж не кричу, на Ви серьезно. Вы шо? На нього покричи серьезно, и даст раз. Поміж очей представте за 100 кг чоловік. Як дасть раз ляща і я 60 кг. Ні, звісно, але слухайте, все воняло. Я не люблю, коли в хаті воняє вонь. Ви що? Це Ні, Дім, це не пахло. Вчора це так воняло, що я просто хотіла плакати. Я не городська. Ну, я родилась в Києві. Там, да? в Два раза за жизнь. Я тут уже живу в селе скики. Два раза за жизнь. Чуть... Девочки, помадка. Ой, можно что-то с, с этим самым. Значит, карандаш для бровей. Эвелайн. Эвелайн. В Еве можно купить або в просторе. Это waterproof тауп. Цвет тауп. Это самый ходовой цвет для бровей Тауп. Вин подходит всем. Ну, наверное, таким уже черненьким девочкам, я думаю, прям жгучим брюнеткам не подходит. И что? <coughs> Мы с вами сейчас будем красить, красить реснички. Я влюбила. Я даже не купляла вчера тушь, заметьте. Не показываю вам тушь, потому что эта тушь просто... Перебила весь люкс, це теж розходник. Я тут люкс пошука покупати не буду. Я буду брати нюкс. Дівчатку. Просто піпець, як вона держить. Вона не сиплеться, вона не перебивається. Вона вчора їхала в торговий центр, всю дорогу слухала музику. Ридала! Два кольори мої! Два кольори. Плакала, бола, воно нічого не відбилося, нічого. Це слухаю українські пісні, дівчинки плачу. представляєте? Не нравятся дуже украинские песни. В общем, еду домой. Ой, еду домой. Еду сейчас на Томочке. Сделаю френч. Папа наушники, чтобы не слышать поток моего монолога. Но ну, тушь великолепная. Учитывая, что она три волосы на девочки. Шикарная просто. Тушь. Напишіть, пожалуйста, хто дивився боль, як вам Діма. Вот, потому що ми не дивилися. Дімочка заслужене. Вот. Бачите, як хорошо. Ось вот така нюкс. Нікс, нюкс, нюкс не важливо як. Нух написано. Ось вот така туш. У нас, кстати, по-моему, до центрі на Майдані був магазин, їхній, в Глобусі, Був такий торговий центр, і він є в глобус. і там був этот магазин. Я вот не знаю, бо он я туди нет. <кій> Купляла там всю помаду. і мак, по моєму тоже там магазин є, Я маковську кисточку, дівачки, я ходила вчора на неї, Дивилась, дивилась, дивилася. і не змогла. Ну, две с тысячи. И там, кстати, на макс скидка, по-моему, 25 процентов всего лишь. Поэтому я, конечно же, зажлобилась. Конечно же. И не купила. Девочки, сейчас я вам продемонстрирую помаду. Димочка. Дай, пожалуйста, мою сумку. Сейчас, девочки, я хочу вам показать помаду и уже закончить видео, чтобы одним роликом его выложить. Сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Хорошо, красит. Тушь вообще, кисточка вот эта толстенькая. Така кожна ресничку вона прокрашує. У мене девочки просто не так багато ресничок. Сейчас смучного дімочка. Ничего. Ти що, шо бой усіка Ні. Що дівчинки. Может, это пропользовался метеоритами, говорил Лена, поищи мне. Так, трошки позасырал он. Ну, что, сейчас, вытру. сейчас вытрубается? Тут, тут. Сейчас. Помада, девочки, помада, топчик. У меня, кстати, есть тушь от Катрис. Ой, тушь. Но видите, что это со словами? Не тушь, а пудра блестящая с блеском. Вот что От Катрис. Это я в сумочке ношу. А, ну, если там где-то шут, то она есть. Блин, не карандаша. У меня есть такая кисточка, и я, сижу, поняли, петличек. Нема карандаша сейчас, подождите, я хочу карандаш. Подожди, а все, все мои пакеты. Посмотрите, что это вот делается там. тут. У меня есть вот Ардеко 140, хороший карандаш для губ, кого интересовал. Кстати, момент с губами. Ардеко 140. Сейчас. Так, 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 так. Это не то. А мы сейчас вот это сюда... Боже, он уже грязный. Это что? Мне надо для чего? Точилка. Поняли? Для лица. <coughs> для точилки. Для ну, точилки, девочки. надо точилку точилки мне подточить карандаш. Надо купить уже взять всю точилку, да и все, Маша. Не, не жажливайся. Сейчас, девочки, подождите на паузу нажму. Короче, нема. Ну ладно. Хер с ним. Сейчас как есть нарисую. Надо подточить. Вин хорошо подходит под цвет. Так. Так чисто подвела губы. Да. Очень красивая помада. Вот прям очень красивая. Ай, давай тише, о. Во, <масш> Ну, она такая, знаете, вот как-то цвет не очень передает. Она такая... Очень красивая, по-моему. Очень. Я прям очень довольна. Ну я сейчас сейчас выслушаюсь. В общем, девочки, все. Пишите комментарии. Моя рекомендация это две вещи. Если без фильтра тонального можно выжить, потому что тональный есть богатый, и так далее. То это... І метеорити, я вважаю, що це просто топ із топів. Поэтому я всім рекомендую. Зараз знижки, хто у нас в Україні, брокарді, помадку або метеорит. Важко, тяжко, я знаю, я сама думаєте, що мільйони. Але я думаю, один якийсь подарунок собі можна зробити. Дівчата, я не говорю, що ви повинні все в люксі. Ні. Ви ж бачите, в мене Рубі Роуз, там Евелайн. Але правильно написала одна жінка мені в коментарях, каже, мені 46 і мені дуже приємно, що в мене в сумочці люксова помадка. Я відчуваю себе молодше. И это правда, девочки. Если вам за 40, за 35, это не значит, что уже вы бабы, и у вас есть дети, дорожки, про себя бы забыть. Нет. Иногда надо себя побаловать, чтобы почувствовать себя девочкой, женщиной, молодушечкой. Поэтому всем желаю возможности один раз на рик сделать себе какие-то маленькие презенты, которые будут вас радовать и будут вам давать ассоциацию, что вы молодающая и красивая женщина. Что вы женщина. Вы нежное создание, трепетное и так далее. Я собираюсь на маникюр всем. Гарного дня, вийду на связь з вами попоже. Може би, покажу свою худеньку томочку. Томочка наша дуже-дуже похудала, красавиця. І все, бажаю всім гарного настрою. Напишіть, будь ласка, коментарі з приводу косметики. Можливо, у вас щось з цього було. Як ви ставитесь до тонального Армані, Ну, а я, звісно, свій відгук зроблю ввечері. Побачимо, як носиться цей тональний Ну по тону сіла мені на зимній період ідеально. Все, пока-пока, дорогие.